я просто не успел написать про себя в этом задание. Я вам прочту маленькую, песню. У меня таких штук сто, просто я вам не История чихающего дука. Эта история, правда, произошла не такая, но ну, более-менее такая история произошла со мной. Я чихнул, и моя бабушка не сказала просто «будь здоров, она просто сказала монолог какой-то. История чихающего внука. Бабушка и внук неопределенного возраста, Гуран, сидят друг напротив друга. Бабушка дремлет. Гуран чихает. Бабушка просыпается. Ай! И хлопает Гурама по спине рукой. Бабушка, я видела во сне мертвых внучек. Он похлопывает его по спине рукой. Долгий хлеб зерка. Раз веселый, пока ты хороший тебе излишний. Трех, будь готов сесть добро всегда и везде, будь верным своему племени и отечеству, и тоже своему народу и товарищам. Будь с прозорной любви были любви, место, где тебе более неволей придется работать, чтобы тебе всегда уступать место в в автобусе, чтобы всегда здороваться с соседями, со всей искренностью и пылом, каждый этап, значит. Проводите время с девочками, хорошо одетыми, крутые такие кожаные примапасы, бортать со всякой всячине, моя камерочка. Далее речитатива. Ходи по жизни широко расправленным плечами. Улыбкой на лице достав соль, достанет соль, если это Деньги, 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 чтобы всегда не уходить. Тебе детка радует, чтоб всегда есть себе в карман положить и другим рожу скорчить. Сидеть себе, не пересидеть в машине так вот, акустику, отпуск с локтем на дверце, мой родной. Все, бит, да бит, Разъезжать туда-сюда, сюда-туда, люди спешили на бич и весь подтаке молодой дорогой все идти ахнуть с души сесиной к разогнутой навали под комитетчика затаскали дома так наватив сагико цицилизов патриотов ахрапила чисто хочет позявать бампута сакобище гауджец пеказадучь майам ну не тя у тебя у тебя почему который до того поделился со стулом мог позже сесть до своего места у вас чешет цибенос бабушка можь все пает и За мной дурак чихается. в сон. Бабушка просыпается с крика «Радости хороших!» Ходить с ними, ходить со здоровыми руками, бить-перебить этих негодяев и подолгожителей, носом об землю, да так и лупить с ногами живот, чтобы они посинели, детка, чтоб лоб помой, от помоев, пигану красную-золотую, ругать их себе не переругать, у подъездов бежать с аппаратами в руках. Бабушкината бабушки на тирање, на кој садите су беји, на дека, што будеш муску ја пукли, мајо на иболови, дедечка, бабушки на радес, лучек буздаро, здоров. буздаро, лучек буздаро, лучек буздаро, лучек буздаро, лучек буздаро, лучек